Всем привет, дорогие друзья! Сегодня у нас очень важный матч. Несмотря на то, что мы уже прошли в плей-офф, осталось выяснить, в какую стадию. Сегодня мы играем против джиту. Команда, которая сейчас набрала очень хорошую форму, которая вышла в верхнюю сетку без поражений, обойдя бегов и, что самое интересное, фейс-клан, достаточно уверенно. Сегодня же мы будем выяснять, кто из нас пройдет сразу полуфинал плей-офф-стадии, а кто только в четверть. Поэтому обязательно смотрите этот влог, чтобы посмотреть все, что происходило за кулисами этого матча. Он начнется где-то через часик, сейчас примерно 18.30 по местному времени. Я в предвкушении, потому что на бласте у нас было два поражения против джату. Однако, как вы все видели, форма у нас на этом турнире отличается от прошлого поэтому я думаю будет заруба будет кровь будет мясо все как мы любим подпишитесь на наш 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 youtube-канал поставьте лайк этому видео напишите комментарий прежде чем продолжать смотреть его поехали Бачили у сторіч, що ти тусив з Данією та Іллею, Так, вчора? Mm -hmm. Що робили? Іллія. Mm -hmm. Грали в різні ігри, плера ла Лаунджі, грали дженгу. Дженгу? Так. Хто виграв? Я один раз програв і, і потім Ілля завалив на ще. Не. Що там Дані? Вони вчора програли, на жаль, як його настрій, як він взагалі? Вони розчаровані, тому що вони програли, але він каже, що вони далі будуть працювати разом uh -huh. і будуть фікститися всі помилки і так далі. На них ти, новий ти сустав. Ти дивився їх матчі? Так. Як тобі його віддати? Uh, yeah, sure okay. right. Тож, що. А, ти дивився його індивідуально, бо як тобі вона? Як, uh, як він тобі у ліпах? Непогано. Непогано? Так. Да, досить добре для першого турніру, для другого точно. Як вважаєш відчувається, чи може він з тобою якось це обговорював, відчувається якась ще скутість у рухах, наприклад? Ну, всіх гравці гравців молодих, які приходять команду, на них є певна скутість. І мені здається, нього теж є. Тому йому треба трошки більше часу, щоб розкритися. Uh -huh. Так само, як Ліман так. Як тобі інші результати катовіци, тому що в нас тут Cloud9, вже все досить було так резонансно, так? неочікувано для людей. Ну там Фейзи їм досить фейзи непросто, вони ніжні героїки вітал... Ві герої, сьогодні в Віталію ці 20 так прокинули, ти бачиш? Mm -hmm. З яким рахунком? Характе зараз в кращій формі, тому це щось дивне. Я сказав, що це нормально. Uh -huh. А G2, фейс, дивився той матч? Uh, дивився. Я дивився нюк, там була жорстка заруба. Там буквально там, останні раунди гри, кожен перші-30 секунд там, тупо якийсь заміс, максимально там. Я розумію, що я робити, перебігти, які ротації і так далі. Це, ну, це досить хороший матч. Сьогодні вже Мамфето відома? Так. Інферно, нюк і Міраж. міраж. Yeah. Ваша інферно, їх міраж, правильно? Ні, Їх «Нюк». Вони пікнули нюк. А, ти говориш інферно Міраж? Ні, інферно нюк Міраж. А, Нюк Міраж. Так. Ну це вже класика жанра, так? Інферно нюк між вами двома. Отже, ту там якийсь дикий абсолютно стрік на нюці, та й взагалі в них дев'ять перемог на останніх матчах. Це хто таке бачив, як у тобі їх форма. Не страшно? Зараз кращі формі. Так, ми може бути тими, хто їх зламає, цей стрік. Тим більше, можливо, на них цей стік тохи давить, тому угу. побачимо. Про ці Філі будеш грати. Обговорювали ви це з ним вчора? Е... Казах Амулля, тобі капець. Та ні. ні. Ми просто зустрілися подорожі. Взагалі, як тобі грати проти таких команд? Ну ти рік тому міг уявити, що ти будеш грати проти Ніко на Віци, Індукстрім Мастерс, наприклад, і на Бласті, що був тільки що. Не, ну, уявить я мог, но... Ну, ты думал, что это так, как оно было на справде? Я не думал, что это было настолько жестко, но осталось и осталось. Я. почему у вас такие токсичные отношения в команде? Посмотрите на их лица, там просто яд. Это шутка. Мы любим друг друга мы все счастливы. Хорошо, хорошо. Сегодня, значит, g да, говорите у нас? Наверное. Расскажи мне, какие ошибки вы совершили на власти Finals против них, которые да, не знаю. позволили победить? Грубые. Грубые, напомню. Очень грубые. <с ну, <с были. Надеюсь, что они не потратятся, поэтому не буду их озвучивать. Ну да, Но лучше не надо. Зачем давать такую Конечно. фору? Ну, в целом, многие говорят о том, что действительно на «Власти» и на Каты... в «Катавице» две разные команды, двое разных «Нави». Угу. Согласен с этим тезисом вот изнутри, говоря? Но частично. Мы до сих пор типа, ищем свою игру. Ну да. Но мироощущение стало как-то иное. Ну да. Ну да. Что-то типа того. Как думаешь, против таких команд, как «G2», ну, которых вы, очевидно, друга знаете наизусть, они одна из лучших команд мира, вы одна из лучших команд мира, и вот, подходя к этому матчу. Нужно ощущать максимальную уверенность, верно? Угу. Ты сейчас чувствуешь больше уверенности, чем на власти? Ну, пусть будет так. Но я как бы чувствую просто уверенность, не знаю, как, ну, другая она или нет. Будем делать все, что от наших сил. Ну, всем. Мопеда вышла, ты -то, точно таким же. Почему ну, да, ничего не знак, поменяли? так будет. Посмотрим, что они придумали новое. И мы для них тоже конечно, подготовим. Интересно. Успели? Конечно. За вчера? Не только за вчера. Не только за вчера. Ну, а после прич... той игры еще на Басте обсудили, что мы могли делать лучше uh -huh. против них на ну на двух картах даже, не, не только на Нике. Uh -huh. Поэтому, думаю, сейчас ну, постараемся поиграть лучше. Мы с тобой делали предикшены на турнир, и ты там не особо сильно котировал героев, например. Да, по-моему, ты не говорил, не ставил на то, что они даже. Ну, в общем, не сильно мы момент... да. Да, обсуждали их, однако они всех удивили. Вот Виталик сегодня так сильно выиграли. Как тебе э, их форма? Смотрел матчи? Смотрел, но думаю. Вот если брать матч с Виталити, то Виталити, ну я думал они сыграют сильнее. То есть тут даже дело не в героях, а в самих Виталити, наверное. Угу. Но героев всегда показывали, ну, хороший уровень. Тут хватило этого, чтобы уничтожить Виталити сегодня. Однозначно. А, ну, мы как-то постоянно их недооцениваем. Это, это мы мы не берем в расчет, недооценивал, да? Недооценивал, но... Всегда знал, что они хорошо играют, просто думал, что сейчас, например, Виталити выглядят, ну, сильнее. И все. Получилось как бы не так. Если бы нужно было назвать пять лучших команд в мире прямо сейчас, кто бы туда вошел? Ну, он на ХЛТВ есть, думаю. Полностью согласен. Кто там? Прочитай. А, вчера обновили. Давай сейчас посмотрим. Первая команда G2, вторая Героик, третья Фейс, четвертая Ликвид, пятая Outsiders. А вот тут интересно, Ликвид Аутсайдерс. С тройкой согласен. Ну да. А остальные нет. Там непонятно, сейчас будут складываться, думаю, новые реалии против после этих турниров. Готовится и прел. Перед мажором будут изменения в составах? Нет, я имею в виду, рейтинг будет на меняться, а, я рейтинг. думаю. Ну, Плюс-минус все те да. же останутся, но я, ну, типа я не уверен, что Liquid и Outsider сейчас на тех местах, которые они заслуживают. Mm -hmm. вот так вот. Мы Плюс аутсайдер с о... новый игрок. Типа он, они тоже там постараются что-то изменить, поменять, найти свою игру. Cloud 9 вы были. Cloud — да. Шокирующий. Так, такая результат. же ситуация, я Из-за из того, что из -за была замена, и они не успели Ну, Они стараются сейчас найти тоже свой новый какой-то, что мешало им выигрывать до этого, хотят поменять это. На Маузов ты тоже ставил э, надежды свои, да? И, ну я э -э. отталкивался от тех ожиданий, которые можно mm -hmm. было увидеть, как они играли до этого на турнирах. Как и Маус, как и Виталий. Ну, Виталий не вышли, посмотрим, что будет дальше, но Маус вообще не показали этот это уровень, который показывали до этого. Mm -hmm. Андрей сказал, что даже если мы проиграем, это ничего страшного, потому что даже хорошо сыграть четвертьфинал на сцене, и чем больше игр у вас, э, вы в официалах сыграете, тем значит, увереннее да, будет ваша форма. в ваш какой степени это, это так, но мы говорим «хочется всегда», поэтому, ну, как бы… Ну, как бы постараемся. Ну, да. Просто, может, чуть меньше расстроимся, чем обычно, но все же. Какая халява. <laughs> он вышел бы нормально. Это не халява, если бы он промазал, а как бы его. Ну да. Не да. халява, это Бам. Ребят, Покажем только что Ликвид побеждает Фейс. Фейс отправляется домой. На лицах игроков Ликвид улыбки. У менеджеров радость. Но сейчас мы отправляемся мы отправляемся играть в G2. В пару слов. Что сейчас будет происходить? Что будет происходить? Сейчас, получается, будет как катеться сын, знаешь? Интересная игра будет. Ты готов заряжен? Конечно. Ну, удачи тебе. Спасибо большое. Спасибо. В хороший парень, правда? Там все время есть один мог, который там очень видно. Слева. трубу. Сейчас. Это твой, да, это, да? Да, и туда же встань. И кинь, вот эта труба широкая. По линии, да. По линии. Чуть mm -hmm. ниже линии. Не в центр трубы, а под линией. Так. И все вот. Помочь повыше. Uh -huh. Или это слева туда дается? Mm -hmm. Вот такое дам я даю, да? Окей. Okay. я вот такое давал, вот там есть краски. Это с вами дай показывал. Да, с левой как-то. Вообще, знаешь, как я раньше всегда, почти всегда давал первый тот. Респа. А второй вами всегда давал, да? как ты сейчас э, считаешь, что будет э, с Ниплом? Я думаю, он тут не растеряется. Не в дело. Тут как команда будет играть. Но ну, я не думаю, что у них какие-то провалы сейчас будут. Это вот как мы сыграем. Г2 сейчас объективно, наверное, самое сильное э, за последнее время. То есть будет тяжело, но у нас подъем в игре идет. Да, поэтому я думаю, что можем хорошо побороться, выиграть. Я только что видел Монеси и говорю, ты понимаешь, что это вообще, скажем, битва отца и сына? Отсылки, скажем, и к тебе, и к нашей команде. Он пожелал нам удачи. Красавчик, он заслужил. Молодец за год, в принципе. Но это не то, что надо их обыгрывать, и Люку Тоня, что ты думаешь? Я думаю, что играть матчи Последними это отстой. Да, я тебе так скажу. Э -э, ребят, сейчас у нас э -э, 20-22. Да, по Украине 9-20. Да, сейчас 20-22 и два матча. Плюс все вьюхи заканчиваются поздно, и ты потом даже иногда не можешь заснуть, потому что очень сильно нервничаешь в такие моменты. С одной стороны, не знаю, если бы я был киберспортсменом, мне бы, наверное, утреннее время больше нравилось, потому что утренние ручки, отдохнувшие, да утренняя реакция. Мы называли так утренние ручки, мы называли, знаете, какие моменты. Когда был карантин, и ты с утра э, оставался дома, поэтому вставал отдохнувший, мог немножко поиграть, и у тебя реакция, соответственно, э, и руки были размяты. <звы> так, смотрите, я вам сейчас покажу два автомата. Пока наши ребята готовятся, они очень крутые, особенно вот этот с Iron Maiden. Здесь до четырех игроков сразу ты можешь выбирать. И полетели вот так вот. О, нет! Хорош. Одной рукой, правда, но все равно получается, да? А, есть. Хорош, смотрите дальше. Сколько мы сейчас наберем? Одной рукой тяжело. Ну ничего, 2 миллиона 212 тысяч. Guys, why this is football it's too big? Ты не знал? Уже не было, чтобы теперь играть. Больше людей, Так, еще здесь есть развлечения в виде хоккея. Вы уже их видели. Сегодня я играл с Эмираном. Три раза он победил меня 7-6. 7.5 и 7.6 а, От себя хочу добавить, что это самый мрачный дизайн Sony PlayStation, который я когда-либо видел Я бы просто хотел переговорить с дизайнером а, этой Соньки Потому что, ну, такой дизайн сделать, это надо было, конечно, постараться Какой-то очень мрачный Вот а четвертая Сонька Она всегда была такой маленькой, аккуратненькой У нее были красивые грани она спокойно помещалась на какие-то тумбочки э под телевизор и так далее. То есть я думал, что следующая Сонька будет вообще такая маленькая-маленькая, компактная, уютная. Ее можно будет закинуть с собой в чемодан или в рюкзак. Это что такое вообще? Я уже нахожусь в нашей игровой зоне. Парни разыгрываются. Установили уже камеру. Прямой трансляции. Даня, наш оператор. Даня недавно был день рождения. Поздравьте его обязательно. Не пару слов перед игрой. Каких-то Каких мотивирующих для наших подписчиков. Расскажи, готов ли ты, как ты сегодня спал? Тонус, настрой. Ну, 8 годин. Все добрый. Настрой хороший. А для тебя важливо, когда ты хорошо высыпаешься, или нет? Так, ну що тебе може так, я не знаю, якось на тебе посприяти, щоб ти себе почував не дуже гарно. От На першому місці що? Це виспатись, поїсти може тяжко, чи, чи щось таке є? Напевно, що сон. Що, ну, там, можна спати менше 6 годин, це вже погано. А скільки спиш? 8, 9, 10? Ні, ну спи там 7-9 в середньому. Ну, коротше, угу. 8, да, не угу, угу. ну Сьогодні спав 8-9, так? Да? Так, да, так. Да. Перфекта, перфекта, ты уже старичок. А помню тебя совсем зеленым. А сейчас посмотрите, какой красавчик. Я Рассказываю, как пойду. сегодня в тонусе вообще выспался, не выспался. Все так. Все. Красная мышка у тебя такая серьезная, агрессивная. ой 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 Элик, боже, ты прекрасно выглядишь. Боже, какая подушечка. Какая подушечка симпатичная. Да ты что? Помогает, кстати? Ну, удобно. Но ну, ты юзаешь уже давно ее? Да, не, недавно поставил плаву, недавно дали она. Прикольно, прикольно, прикольно. Белый цвет. Здесь розовый, попрошу заметить. Не сбит, очень сконцентрирован, разыгрывается, тоже красная мышка. Что это у нас такое? А это и все ручки у тебя. Ой-ой, какая горячая штука. Если, в общем, руки замерзли, ты выходил там на улицу и брал холодную воду. Ой, как эта штука работает? Она, наверное, заряжается от USB и все время горячая, лежит до конца? Интересно, интересно. Саня на девайсе белого цвета. Часто этой штукой пользуешься? Это руки холодные. просто. Ты ее можешь вообще, видел, бам, чик-чирик, четыре режима. А, она может да. быть вообще греться да, серьезно. очень, очень греться. Крутяк. Но обычно перед игрой, во время редко Здесь у нас left stage, здесь находится телефон. Каждый раз телефоны сдаются и выдаются уже после матча. Ты можешь пойти там перекусить, и тогда тебе выдадут телефон. Ты наверное, самим телефон. А так телефоны находятся Эй, вот в таком кейсе. Это всегда так. Рефери, он всегда находится это здесь. Шоу, это шоу, это только один хост может находиться в этой зоне, то есть если я нахожусь здесь, то Тони здесь находиться, соответственно, не может. Поэтому мы частенько меняемся. На противоположной стороне расположились джиту и небольшой зал славы. По левую и по правую сторону внимание, Зевс, Маркелов, Паша бицепс. Кто ты есть, Паша бицепс? Помните эту как Хорошо залетела. Чего ты хочешь? Как он ответил? Что-то я хочу хорошей клавиатуры, что-то такое, да? Но ну, я смотрел сегодня рекламу, он что-то там сказал, типа бил клавиатуру напополам. Кто ты есть, Паша Бицеп, чего ты хочешь? И он бьет по клавиатуре и что-то говорит, но я не помню что. Здесь кубок у нас. Он почему-то развернут неправильно, да? Давайте посмотрим, что здесь написано. 2008 Counter-Strike Mouse Sports Warcraft. 2010 Counter-Strike Natus Wincer. Неплохо. 12 ESC Gaming. 14 Starcraft League Legend. 16 В общем, здесь. Вы сами все видите. Саня. Девайс. Широ. Керриган в конце вы там видите. Дживи, Блейд, Олфмайстер, Хурях, Зипикс, <Xipix>, Хайпикс. <Hypix>, помните, <свят> как его только не называли? Кримс. Всегда в шапочке ему прохладно. Его можно понять. Старикс, старичок Эдвард. Хотя последние годы своей карьеры активный, Эдвард такой был уже худенький. А здесь он еще, видите, 2010 год. Детрайт слева. губи и таз в конце. Вам надо доигрывать. помните вот это вот, как мы в прошлый раз играли с ними? Мы, у нас нам не хватало чуть-чуть. Фокус сладнокровно играем, давайте. Всегда им по Проф. позиции занимайте и разыгрывайте вообще в кончик. Да, варитесь. Давайте, до конца. Кто мы? Не 7, 7 Да, да, да. да стак, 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 бей, еще, еще. еще мид, еще мит Один 2 один два, стой, у вас стой, Вместе, вместе. Стойте. Он под первым, под, перв. под первым. Банан чистый, 1 как будто. 1 1 1 1 1 1 Он один 1 три. Вот сейчас разменяй. Ну близко ж, братан. Сигарета, сигарета. Вот, убил мало, я, через ковры Я 22 сюда нипу. Надо принять лево. Раша, это много. Я ковры смотрю, пацаны. Снимите. Всем давайте. Всем, а то хопайте, СП. Не надо, не надо, пацаны, рано, рано. У меня еще одна есть, хорошая. Подожди, не, не, он под стенку, он под стенку. Я с тобой еще стою, я не флэш. Будет не видимка флэш? Да, я стою на ней. Давай сейчас. Да. Зашивай там. Я завязал не Стой. Короче, подожди, я, даю, дать. Я ушел. Я. Аккуратно. Тут вообще надо да. попасть. Да-да, я смотрю, да. я, я, см, я смотрю, да. Я смотрю, а стоял там. Забыл там. Убил, забыл там. На борту. Ковры ушло. второй, на первый залез. На первый залез. На первый залез, Андрей. Хорошо. Ру а, холодец. Пробуй, пробуй, прорыву, еще давай. На первом, я ВП живой. Я даю флаг по червяку. А, Пол или близко 90, аккуратно. Первая карта завершилась, конечно тяжело Тяжело играть против такой команды Инферно это был наш выбор Не получилось, судя по первой половине Грустно, если честно Невыносимо грустно Только Наши сотрудники Решили утопить свою печаль В настольном теннисе Сотрудник Ничего, впереди у нас Нюк Сейчас нас ждет Танюк. И сейчас есть два аварика, Или мы просто раздаем копоти, забираем нюк, или не раздаем. За последние три месяца у команды G2 стопроцентный на карте нюк. Поэтому очень э, страшно мне. Ну, думаю, что ребятам нет. Поки ми чекаємо на старт другої мапи Наві проти G2, в мене є корисна інформація для всіх, хто полюбляє грати в КС з добрими тіммейтами. На нашому сайті з'явилась можливість обрати собі роль та використовувати її в Наві Клан. Таким чином можливо створювати лобі по ролях та краще підбирати собі тіммейтів в команду. Переходьте за посиланням, яке ви можете знайти в описі та всім гарної катки! Хто

Найс, хорош. Я просто Саня по скорости успевал смог дать, понял? Нет, Понял. Они не прошли еще. Найс. Валер, иди по девять, иди по девять, Валер. Что нашу Девятку мог типа пойти. Все, пацаны. Можем разбегать, понимаешь, я могу смайлить. Еще 9, еще 9. Не ждет, не ждет, не ждет, не ждет. Бомба. Жить, жить, жить. По... Парни, не забрал. Мм. Бомба, парни, на кондере. Может, поняли? может, убили, сейчас. 7 мэн мэн секунд. Хорош, красный, красный живет. Забрал, забрал бомбу, забрал бомбу, смоке, смоки, смоке. друзья, 2-0 за g Они проходят в полуфинал Intel Extreme Masters Катавицы, а мы проходим в четверть. Как вы слышали в нашем прошлом блоге, Бэй говорил, что в этом нет ничего страшного. Это даже может пойти нам на руку. Не получается пока пробить эту стену. Никому не получается. чтобы пока что выглядит очень уверенно на этом турнире. Однако мы знаем, что групповая это всего лишь первая стадия, все начинается уже в основной плей-оффе, и мы вернемся сильнее. Всем спасибо, что посмотрели этот влог, поставьте лайк, напишите свой комментарий, приходите за нас поболеть с подок арену на четверть финала, и всем пока!